Добрый день, меня зовут Андрей Вертиел, я детский иммунолог, доктор медицинских наук. И сегодня я хотел бы обратиться с просьбой всем продолжать носить маски в общественных местах, потому что правительство отменило карантин, смягчило карантинные мероприятия, и все решили, что таким образом правительство дало приказ коронавирусу больше никого не заражать. Э, Еще раз повторюсь, я когда-то уже об этом говорил, то есть он эти распоряжения не слышит. Все осталось ровно точно так же, как и было. Пока что коронавирус может заражать людей, люди могут тяжело болеть, в том числе и наши с вами близкие, друзья, родственники и знакомые. Поэтому продолжаем носить маску. Маска нужна для того, чтобы мы своими каплями, слюнями, выделениями из носа и так далее не брызгали на окружающих. Соответственно, во всех каплях может содержаться вирус, и точно так же на нас с вами никто другой тоже не будет брызгать своими каплями. Это в настоящее время уже считается вопрос просто гигиены. Да, то есть есть какие-то вещи, которые мы с вами не делаем в общественных местах. То, что мы делаем с вами в каких-то отдельных местах для гигиены, специализированных. Да, и мы это не афишируем. Вот, по всей видимости, нам какое-то время придется жить с тем, что дышать, чихать и разговаривать мы будем друг с другом, мы будем с масками, для того, чтобы предохранить друг друга от возможного заражения. От возможности заражения. Маска это может быть любая. Это не обязательно должны быть какие-то специализированные маски. Это может быть просто платок. Это может быть просто какая-то там повязка или что-то еще. Но прикрывать рот, прикрывать нос необходимо. Повторюсь, для того, чтобы, еще раз, не заразить других. Речь не идет о том, что вы защищаете себя, вы защищаете других. То есть вы относитесь вежливо, внимательно, воспитанно к окружающим. Давайте к этому привыкать. Все разговоры о том, что через маску пролетают вирусы, проскакивают, что если мы чихаем, все равно что-то вылетает. Что-то вылетает, безусловно. Но 60% всей этой мокроты из носа и из ротоглотки все равно остаются на маске. Большие капли остаются, в больших каплях много вируса. Даже если 60% останется, а 40% вылетит, вылетит какая-то мелочь. И мы понимаем, что если кто-то чихнул на кого-то и 60% осталось в маске, а 40% вылетело, то человек, который получил это количество вирусов, он, по всей видимости, даже если заболеет, то заболеет не так тяжело. Потому что доказано в настоящий момент, что тяжесть заболевания напрямую зависит от количества полученных вирусов. Поэтому это момент принципиальный. Мы должны уменьшать количество вирусов. Конечно, на улице нет смысла ходить в маске, нет смысла носить перчатки. Но когда мы находимся в общественных местах, это делать в закрытых помещениях, это делать просто необходимо. Это проявление воспитанности и вежливости и уважения к окружающим. Все разговоры о том, что вирусы могут жить долго в окружающей среде, они могут летать, перелетать, жить часами, сутками. Все может быть. Они могут и летать, они могут и улететь в другой город. И мы можем там, подхватить пару вирусов, которые прилетели к нам за 100 километров. Но от этих пару вирусов мы не заразимся. И пока не долетят, это будут какие-то уже сухие частички, никому не интересные. Все может летать. Вирус легкий, он может с током воздуха облететь вокруг земного шара. Но это не будет угрожать никому здоровью. Наиболее опасно это то, что находится действительно на расстоянии там, 1,5-2 метров. Да? То есть это та ситуация, когда вирусов концентрация существенна для заражения. Поэтому нам главное предотвратить вот этот вот путь распространения. И тогда будет легче, потому что сейчас сняли карантин, и все, уже все ходят без масок, все расслабились. Но этого не нужно делать. Мы должны быть людьми разумными и понимать, что оберегая окружающих, мы, собственно говоря, помогаем себе, повторюсь, своим друзьям, родственникам и знакомым. Благодарю за внимание. Еще раз прошу и обращаюсь. Пока что все эти мероприятия масочно, социально дистанцированные сохраняем и не болеем. Всего хорошего. Если есть
вопросы, если есть комментарии, ваши мнения, можете оставлять их в комментариях, можете писать свое мнение и обговорим, обсудим. Кому нравится, ставьте нравится и будем продолжать подобные темы. Благодарю за внимание. Подписывайтесь.